Все Женю знали. Кто-то был подчиненным его, кто-то был начальником. Я вам просто хочу сказать, что тяжело терять друзей, тяжело терять заслуживцев. Очень тяжело терять офицеров. Это намного тяжелее, когда ты знаешь, что этот человек может еще и научить этому все. Самое тяжелое то, что ты теряешь товарища, надежного друга и того офицера, который мог за собой поднять ноги. Я точно знаю, я точно могу сказать с уверенностью, что Донецкий аэропорт, который до сих пор находится От нашими силами был на 90% зависел от Евгения Петровича и от его действий, действий его группы. Это был человек, в котором я уверен был на все 200%. Найти командира группы настолько надежного, настолько знающего, грамотного и умеющего, было очень тяжело. Я точно знаю, что в стрелковом бою этого человека никогда бы никто не взял. И настолько сыкливой и позорной нации, как российская, я больше не видел, которая просто, если даже захотела вести какую-то оккупационную войну против Украины, не может вести ее спецназом достойно. Насколько сыкливый и позорный этот народ, что все военнослужащие, включая бойцов моей роты, погибли под минометным обстрелом. Они боятся выходить в открытую и что-то даже сказать и попробовать. Мне до сих пор тяжело осознать это, потому что еще буквально полторы недели назад я общался с Женей, когда он приезжал на три дня домой, когда мы вместе сидели пили чай и были уверены, что скоро это все закончится. И стоять сейчас и видеть его там лежит в гербу, мой разум, сердце просто отказывается. Я знаю, что половина из тех, кто здесь стоит в строю сейчас, либо пришли на места тех ребят, которых уже нету с нами, либо половина из вас, которые стоят ранены. Но тем не менее, это настолько все тяжело и у меня просто нет слов высказать все, что я хотел бы сказать этому человеку, насколько я действительно ждал его, чтобы он приехал все то сожаление утрат, которое сейчас переживает его семья. То, что Женя даже не остался продолжителем своего рода. Я этому не могу передать, насколько... Я вам просто хочу сказать, что я буду за этого человека мстить. Я никогда никому не желал зла, каких-то плохих вещей, но это уже стало той чертой, которая переломилась терпение не только моего, но и всего полка в том числе. От себя лично, от всех ребят, от отряда, от полка. Я хочу выразить большое соболезнование семье. Я не могу передать всю скорбь и утрат, то, что произошло сейчас здесь. Я считаю, что этот человек достоин звезды героя. Это однозначно мое мнение и мнение моего подразделения. Пусть Земля будет ему путь.